Че, нас встречает, да? Ай, подруга ты наша. Подружка наша. Есть маленькая еще в прошлом ролике была. В одном из роликов. Леха на руках ее держал. Что, друзья, всем привет. Всем доброе утро. Доброе утро, да. Жутко холодно, блин. Ехали ночью с Лехой. Вот приехали под утречко. Решили маленько погреться, разварганить костерок. Вот такой вот костерчик. Чтобы маленько согреться, одеться в теплые вещи. Ну и отправиться в очередные приключения. Рыбалка у нас в верховьях нашей любимой реки Кия. Очень высокая вода. Вот, подъехали с красными носами замерзшими. Холодно очень. Геннадий, Константин. А Константин берет гитару и нежным голосом поет. Тихим. Димон, вода почище здесь, да? Она чистая вода, но большая. Что сделал? Очень большая вода. Домик надо посмотреть, домик. Ну что, друзья, вот так вот идем в две лодочки. Уверенно, спокойно. Классно, природа обалденная. Сейчас поедем дальше. В принципе, уже тут до стана недалеко. В пути проехали минут 40-45. Сейчас посмотрю точно. 50 минут проехали. Нормально. Нормально по времени. Время у нас 10 часов доходит, без 10-10. Так что так классно. Вода, конечно, на прибыли. Не знаю, сейчас поставим отметочку какую-то на стане, ветку воткнем. Посмотрим, как вода прибывает или убывает. Ну, с последней поездки, как мы ездили с Лехой, воды вообще просто пресс. Идешь практически везде, мы особо не петляем, не виляем, как вот последний рыбал. Просто прямо можно ехать. Ну так, валуны некоторые обруливают. А так идем вообще уверенно прям. Так что вот так вот, друзья. Вот такая вот вода. Ну, радует, что чистая хотя бы вода. Не знаю, как рыба будет по такой воде. Вообще должна катиться. Посмотрим. Вот так вот красиво. Скальничек такой обалденный. Лодка Геннадия. Пошли они все в избуху, короче, на разведку. Все, паденка полетела. Пора ловить рыбу, Геннадий. Нету мошки. Привет, мужики. Всем Ну друзья, чё? привет. Ну чё, как избуха? Нормально? Ничего, избушка, там еще делов много у них. Да много. Не, ну дай бог, чтобы она простояла. Вот так вдруг нам удастся, да, переночевать. Ну, лишь бы не передрались из-за избушки. Ну это тоже, да. Тогда придется комплекс тут в лесу строить, избушечный. Ну вот, ребятки. Первое место остановки у нас. А вон рыбаки кидают. Ну, не видать, чтобы, конечно, что-то клевало. Но попробуем все же. Сейчас свяжем тирольку большую. И будем пробовать заброску. Паденка летает, мелкая, но пока не видать, чтобы Хариус активничал. В общем, будем что-то пробовать и показывать, друзья. Так, ну что, друзья, короче, Леха тут решил попробовать на тирольку, на крупную. Попробовать, говорит. На, вот тебе даже есть уже
где-то с грузом был. О, вот это тяжелое. Там уже оливка даже в ней забита. Вот. А я все же попробую сейчас на бомбарду. Попробую комариков. Как раз сейчас полетела похожая поденочка. Вот мы сейчас и проверим. Кому интересно снасть, заходите, будет сверху ссылочка прикреплена. Пробуйте, вяжите, ловите. Причем не только хариусы, как я всегда говорю. Любую другую белую рыбу. Хищника также окунь неплохо клюет. Только надо мушек подобрать и правильно их развесить. Ну что, идем пробовать. Все, делаем заброс. Ох, нифига далеко прям. Нормально. Туда, в струяху. И по струе. Да, посмотрим. Не факт, конечно. Вода большущая. Есть. Ну, не крупный, мелкий какой-то. Мелкий хариузок взялся. Меленький. Вот такой вот хариузяка. Вот такие вот малыши. Вот еще мелкий бахнул, друзья. Конечно, крупного что-то нету вообще хариуза. Мелкий хариузок. О, ну это уже едовой. Такого можно уже съесть, да, Лех? Вот это уже едовой, друзья. Такого мы уже съедим. Так, ладно, пойдем посмотрим, что там Леха кого там бахнул. Пойдем посмотрим, друзья. Пойдем по камушкам. О, друзья, смотрите, синячишка. Ну, уже так, что, уже фиолетовый, хороший. Уже что он? Красавец. Обалденный. Ложим его в канчик сюда. Блин, не выложили эту хрень. Какое? Да вот ты мне в кан, которую кинул. Но провоняет рыбы. Ладно, черт с ней. Пусть воняет. Ох, компрессия. Микацу пошел. Все, ребята пошли ниже.
Лехой здесь попробуем пройти. Не знаю я, конечно, как я пройду там сейчас. Сейчас выберем комплект. Более-менее подходящее что-то. Короче, одни отъезжают, другие рыбаки подъезжают. Как-то так сегодня. Сегодня рыбалка такая. Здравствуйте. Здравствуйте. Так, заходим, друзья, с удочкой. Блин, ну тягун, караул. Короче, муть еще идет. С ручья, с шелтыря. Вот такой вот кофе с молоком. Мне надо вот на бровку этого кофе. Лишь бы меня не унесло. Тягун, потому что обалденный. Сейчас посмотрим, что тут есть. Ну, тянет ужасно. Тягун просто бомбический. О, была поклевка. Прям под ногами. Есть. Есть. Рюзишка. На жареху пойдет нам. Вечерняя жареха обеспечена будет. Маленько глубину убавлю. Чуток. Так, поехали. Смотрим. Так, глубину убавил, перестала клевать. О, есть, хороший, хороший, друзья. Хороший хрюзок. Видовой. Болотная мушка сработала. Болотная. Идем далее. Идем далее, друзья. Так. Пробует. Нету. Дальше. О, под ногами. Хороший, друзья. Ой, хороший. Хороший. А, тихо. Хороший. Вон какой сорюзяка. Обалденно. На желтенькую взял мушку. Прямо из-под ног. Отлично. Отлично, мне это нравится, друзья. Вот я стал на границе этой мути и чистой воды. Ну, есть поклевки. О, опять. Блин, вообще класс. Это классно, друзья. Так, вот где-то на грани. Сейчас чуть-чуть добавлю. Чуть-чуть добавлю. Глубины прям чуть-чуть. Вот так вот. Все. Вот этого должно хватить. О, прямо из-под ног. О, есть. Есть, друзья. Хороший. О, хороший. О! Сошел. Сошел, ладно. О, опять под ногами. Обалдеть. Вот так вот. Осенний клев, боюсь сглазить. Мне это нравится. О, опять было. Опять было. О, есть. Ух ты. Смотрите, а сколько сходов, друзья. Кстати, переделал я снасть на удочку. Чуть позже покажу.
Вот сейчас рыбачу. Попробовал сделать по-своему. Покажу, друзья, обязательно. Так, все, пока перестало. Маленько подмутим ногами. Пробуем дальше. О, есть хороший. Хороший, друзья. Хороший. Хороший жарешный хрюзика. На болотную мушку опять клюнул. Опять идет поклевка. Да, вода, кстати, друзья, очень ледяная. Все, вода прям лед. О, есть. О, хороший, друзья. Ой, хороший. Синий идет. Ай, хороший. Хороший. Ой, хороший, друзья. Ай, хороший. Вот это зачет, друзья, пошел уже. Копилочку. Вот это прямо уже пошли трофеи. Трофеяки. Переделанная снасть работает, друзья. Так, камера у меня заляпанная. Надо протереть. Отлично. Такая рыбалка, друзья, мне по нраву. Осенний. Вот он. А это меленький, такого мы, конечно, отпустим. Это мелковатый, друзья. Ой, мы хороший. Мелкого надо отпускать, когда клюет такой отличный. Опять меленький пошел. Ну, друзья, вы видите, поклевка за поклевкой. Просто одна за одной. Рыба покатилась. Эту отпускаем. Погнали дальше. О, блин, прям под ногами. Леха тут все рольки кидает меня. О! Блин, это зацеп, друзья. Это зацеп. И это плохо. Потому что тут глубина и несет. Блин, вообще страшно. Просто О! Где она тут зацепилась-то? Не пойму, я прошел. Где тут зацеп? Во, все, отцепил. Блин, надо выходить. Или попробовать, пока стою. Пока стою, попробую. О! Была поклевка. Сейчас, может, единственное, глубины добавлю. Но вот тут уже я по пояс стою. Есть поклевка. Много поклевок. Сейчас попробуем глубины. О, есть. Мелкий. Сошел. Сошел. Вдогонку лупанул. Нету. Еще пробуем. О, есть. Мелкий. Блин, что-то мелкий попер. Мелкий попер. Была поклевочка очередная. О, есть. Хороший. О, хороший. Хороший. Хорошенький. Хорошенький хрюзок. Вот такой вот, друзья. Руки мерзнут, друзья. Вода ледяная.
Сейчас перчатки одену. О, есть. Хороший. Хороший. Хороший хариус. Вот такой вот, друзья. О, еще. Еще из-под ног бьет. Руки уже просто окоченели. Ну и чё вы тут? У вас воссоединение с природой. Вон. Да я как бы... Так, все, ложу. Кстати, вот Леха. Кстати, Леха шишечек он собрал по берегу. Такие шишечки. А вот, друзья, смотрите. Смотрите, друзья. Сейчас покажу. Ой. Вон. Сейчас руки помою. Вот, друзья, смотрите. Вот так вот наш парень, вон сколько ревудей. Десятка, 2,5 точно. Круто. Все, глоток живительной влаги надо. Ну, самое главное, что она адаптирует. Я смотрю, вы еще не адаптировали. Вас адаптировать надо. Камера выключена твоя? Нет. Почему? Вот адаптация. Ник. Ну, запикаем, ладно. Вот тебя прощу. Вот другой бы сматерился, не простил. Тебя Ты прощу. профессионалом стал, Маленько. Дмитрий? Маленько. Дайте я вам руку пожму. Спасибо. Настоящий рыбак. Спасибо. Это мы так уже. Ну, я По вижу, вы как старчески. на лавочке. Там два детка таких матерых А сели. солнышко греет вообще прямо. И за здесь жизнь, под за пол. жизнь идет. Ну, А глотка нету живительной влаги, да? Есть там. Будешь? Да есть у нас тоже где-то, Евгений Николаевич. Ты пиво или Да пивка, не, ну, я ненормальный рыбак. Ты ненормальный? Не. Глоток Кока-Колы. Кока-Колы бахнем. У нас, видишь, жизнь росла, она как бы... Ну что, друзья, все вот так вот мы приготовили все, поляну нашу. Здесь будет вон там печка, если будет холодно, растопим. Матрасик накачали. Меня не снимать. Сейчас покушаем. Жена сказала, меня в этих лосинах Не снимать, да? не снимать. И с животом. Ну, тогда извиняйте, друзья. Не увидите, какой Леха секси. Прям жарко. Жена запретила. Короче, осень. Вот такая суровая. Смотрите. Ночью лили дожди. Утром было плюс 5. А сейчас, наверное, за 20-ку За жарит. 20-ку. Мы разделись вот в футболке вообще. Ну, можешь меня так краешком снять, Жарище. показать, что я родился. Жарище, да, вот Леху маленько вот так вот, смотрите, друзья, вот краем. Все, вводим камеру. Вот такая вот жара. О, просто нечто. Просто нечто. Все, разобрали, сейчас покушаем. Не ели. Сейчас перекус у нас, вот чайничек, все, воды налили. Сейчас заносим все это дело в палаточку. Ну и все, перекус. И идем рыбачить дальше. Тут уже для костерка у нас полянка. Тут вот Что, дрова, дров уже? дров, короче, вообще буран.
Нам хватит. Еще вон там травишки лежат. Отсюда, наверное, не видно. Да, и вот тут он щепок. Сколько он насобирать. Короче, хватит нам. От полночи можно. Полночи будем жечь. Все, друзья, пошли готовить кушать. Сейчас нальем. Что, друзья, вот такой у нас перекус. Да пойдет. Что, хлеб с майком, с майонезищем. Что тут? Картофан, дождь, колбасочка, сырочек. Короче, нормально. Для перекуса само то. Что, друзья, все. Мы тут пообедали. Сейчас хочу поставить других мушек. Попробовать. Вот этот комплект отлично ловил. Это горчичка. И вот такая вот желто-коричневая мушка. Все. Комплект. На этот раз ставлю вот такая коричневая муха. Сейчас поденочка буквально пролетала. Вот такого цвета. И вот такая вот кирпичного цвета. Так, это я беру с собой. Упакуем. Вот так вот. И уже в воде будем менять. Все, погнали. Сейчас должно сработать. Все, друзья, делаю первую проводку на эти мушки. Посмотрим. О, есть сразу. А что такое? Есть корюзок. Ничего не пойму. Есть, сработало. Что-то у меня тут техническая неполадка была. Блин, тащит вообще тут. Караул. Маленько выйдем. О, есть. Хороший. Хороший, друзья. Вот она. Маска зайца работает, друзья. Причем на верховую муху взяла. Именно на кирпичный цвет. Вот такая вот сейчас поденка и пролетала. Поехали дальше. О, опять была. О, есть еще поклевка. О, есть. Хороший. Это уже на коричневую мушку, друзья, клюнул. Летающий хариус. Это на коричневую. А нет, на кирпичную, друзья. Опять кирпичная сработала. Кирпичная маска зайца. Отлично. Помазаться. Нет. Жадно как заглотил-то.
Дельфин. Дельфинчик. Говорит. Вон дельфинчик опять. Опять был? О, хороший. Я уведу. Уведу его, Лень. Вот такие ребятки. Новый комплект работает. Что, друзья, переехали с Лехой тут, чуть пониже спустились. Ребятки вон подтянулись. Леха пошел, короче, по той протоке, по дальней. Я здесь пониже пошел, по нижней проточке. Сейчас посмотрим, проверим, где есть рыба, где нет. Так, тихо. О, есть хороший, друзья. Ух, хороший. С глубины дал. Ой-ой-ой. Будем выводить. Хороший. Хороший. Синий. Хороший. Хороший парень. Вот такие, друзья, клюют здесь парни. Вот такие вот на болотную мушку. Вот такие вот красавцы. Ну, это уже такой грамм 500, друзья. Прекрасный. Ну, да, классно, друзья. Адреналин хороший. Прям, друзья, честно, жарко стало аж. Фу, ну красавец, блин. Прям вообще зачет. Прям синячок такой отличный. Такой прям синяк зачетный. Ох, я его точно утоплю сегодня. Или отправлю плавать. Как-то так, друзья. Ну что, друзья, все, дело подходит к вечеру. В общем, вот такие красавцы залетали. Еще живой, что ли? Еще живой, друзья. Еще живой. Вот такие вот красавчики. Такие есть. Такие есть. Такие, короче, вот. Все едовые. Вот они. Вот снизу. Вот. Вот такая вот. Ну, почти кан получился, друзья. Вот он кан. Почти полный туесок. Ну все, друзья. Сейчас, наверное, поем с Лехой на стан. Пожарим рыбки. Костерчик подкочегарим. Чайку попить горяченького.
После такого трудового дня классно. Вообще я просто вот, ну, вот такие вот хоречки. Вот такие красавцы залетают. Ну это круто, круто, друзья. Все, ладно, едем на стан. Увидимся уже там. Ну что, друзья, день сегодня прошел вот так вот. Хрюзей потягали прямо от души. Смотрите видео, обязательно не перематывайте. Там просто есть такие пушки, моменты обалденные, где таких хрюзей таскаю. Также Леха. Леха, к сожалению, лег спать. Говорит, все, устал. Ну, получается, 2 суток мы не спали. Я как бы тоже, меня рубило. Вообще прям, ну как-то переломал маленько я себя. Сейчас вот решил перекусить, покушать. Сальцо на сковородочке сейчас поджарим. Туда кашки бахнем гречневой с говядиной, с мясом. Ну и все, и перекусим. Вернее, перекушу. Леха навряд ли уже будет есть, вставать. Уже посыпехивает там в палатке. Ну а я еще посижу. Костерочек, вот я люблю это дело. Вот горит костерок. Посижу маленько. Может и Леха подтянется сейчас на запах сальца, вкусняшки. Ну вот как-то так, друзья. Так что, как всегда говорю, подписывайтесь. Не забывайте жать на колокольчик, ставить лайк, писать комментарии, смотреть видео до конца. И тогда все будет very well, друзья. Так что всем пока, до новых встреч, всем ни хвоста, ни чешуи. Пока-пока.